Это растение выглядит безобидно. Но стоит тебе моргнуть, и оно уже кого-то съело. Вот эта красотка Венерина мухоловка. Она не охотится просто так. Ей нужны два касания подряд, чтобы понять, что внутри действительно кто-то есть. Представь, если бы ночью холодильник открывался только после второго подхода к нему. Если насекомое все-таки не ушло, она захлопывается. Скорость меньше 0,1 секунды. Потом начинается настоящий длительный обед, до 10 дней переваривания. И да, у нее нет ни зубов, ни глаз, ни мозга. Но она все равно умнее многих, кто в интернете спорит, что Земля плоская. Природа создала идеального убийцу. Без нервов, без драмы, без тикток.